Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо за то, что следите за новыми выпусками и нашими встречами по пятницам со Снежаной Егоровой. Снежана, приветствую вас. Здравствуйте, Саша, здравствуйте, друзья. Снежана, начать наш разговор я хотел бы с какого-то определенного, вот такого рубежа или такой черты, к которой подошел Зеленский. Ситуация в Украине очень тяжелая. Он говорит, новый формат работы вчера. Будем каждый день созваниваться по селекторам, с областями, тасует кадры, в общем, как бы демонстрирует, что предпринимает что-то, чтобы облегчить жизнь украинцам. Жизнь действительно тяжелая. Вот эта черная зима, она уже наступила, она уже как бы в разгаре. Морозы, отсутствие света, тепла. И вроде как, вот смотрите, я занимаюсь, демонстрирует Зеленский. А пресса западная пишет, ну, такие достаточно интригующие материалы. Ну, например, о том, что Зеленский готов к территориальным уступкам в обмен на Евросоюз. А Лондон, от которого, понятно, зависит Зеленский, да, он как бы отвергает инициативу с Драги, ну вот Мелони и Макрона, чтобы Европа выставила переговорщика с россиянами, чтобы к чему-то прийти. Путин вчера заявил, что да, в принципе, давайте необходимый уровень отношений мы возобновим, давайте сядем, поговорим, ну, в общем, шлите своего гонца, готовы говорить и договариваться, но от целей по Украине не отступим. Получается, что шатнул немножко Трамп Зеленского, когда говорит, единственный твой козырь это я, и вся перепона тому, что нет ничего, это Зеленский. Есть ли варианты, что вот то, чем занимается сейчас в кадровой политике, то, как он со страждущими украинцами, ну, собственно, коммуницирует, нас приводит это к мысли, что вот сейчас произойдет некий такой разворот, и, собственно, Зеленский на что-то согласится, и галопом вот этот 1 ярд, который остался, Уитакер говорит, до подписания чего-либо, пройдет стремительно и быстро. Есть ли у вас такие ощущения, судя по обстановке, в которой сейчас оказался сам Зеленский, ну и, понятное дело, киевская власть? А в какой обстановке оказался сам Зеленский, Саша? Нет, ну подождите, на него давит Трамп, на него денег не дают на оружие, Пурл этот, ну, не наполняется, то есть денег нет, с оружием проблемы, он перетасовал власть, у него люди в холоде, в голоде, с закрытыми супермаркетами, с графиками ужасающими отключений, он понимает, что это поддавливает его к принятию каких-то решений, вот, собственно, возьмет и разродится. Ну, во-первых, он не в состоянии разродиться, потому что он немножко другими формами жизни занимается. И своей личной половой жизни в том числе. Во-вторых, ему вообще прекрасно. Но вы понимаете, вот вы в очередной раз совершаете ошибку, как и многие другие, все те люди, которые думают, что Зеленский хотя бы на йоту, хоть бы на секунду задумывается о судьбах украинского народа. Зеленский объяснил с самого начала украинскому народу: я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Своим родителям все, что он должен, он отдал сполна. Римма украинка Зеленская, она же, является обладательницей шикарной квартиры в Абу-Даби, в Бурдж-Халифа за 3 миллиона евро. Короче говоря, у него, у его жены Лены, у его детей, у его друзей, подельников, у Миндича, у Шефиров, у всех все хорошо. И он думает только о них, о себе и о том, как они будут выходить из этих гостеприимных дверей, из этой Украины и от этих людей, которых он ненавидит. То есть, если бы он к ним относился хотя бы с каким-то сочувствием, пониманием, то он бы ужаснулся результатом своего правления, когда он шел по кладбищам, где, куда ни глянь, на километры флаги убиенных, им же убиенных. То есть если бы у него хотя бы было хоть какое-то отношение человеческое к этим людям, то, в принципе, он бы уже давно задумался о том, какое преступление он совершает,
ужаснулся бы результатом, сел бы за стол переговоров, попытался бы отмотать кинопленку. Но так как его ничего из этого не волнует, так как его подельники совершенно спокойно выезжают за пределы страны, а он обеспечивает им благополучный и отход и защиту, даже лишая их украинского гражданства, чтобы по украинскому законодательству их не могли призвать к ответственности, потому что они граждане другого государства. Более того, сегодня 16 января. Да. Вступает в силу закон о множественном гражданстве, который принял кто? Кто-то другой, кроме Зеленского, кроме его вот этой верховной зрады, кроме этих обезьян продажных, которых они наловили трусами на Крещатике, как голобастиков. Другого слова не подберу, понимаете? И которых они привели и заставили их делать то, что им нужно. Где вообще было за все эти годы хоть какое-то наличие сочувствия или понимания процесса? Мы прекрасно знаем, что Зеленский работает не на украинский народ, не в интересах украинского народа. Он уничтожает украинских граждан, разных абсолютно, разного сорта. Хорошо себя чувствуют тут только товарищи, как говорится, его этнической группы. То есть они могут делать какие хочешь заявления, что вот мир настанет. Так мир настал. На самом деле для них война и не начиналась. То есть они не были вовлечены в процессы там, бусификации, их не призывали на фронт, хотя они с такими же украинскими паспортами, как и все остальные граждане. То есть они прекрасно ходят в свои синагоги, там, зажигают ханукию свою, празднуют, у них все хорошо, весело, хорошо, они каналы развивают, ходят по улицам гордо, никто не преследует их веру, никто не преследует их язык вообще, их образ жизни, никто не преследует. Более того, я думаю, что они тем временем скупают разные мелкий и средний бизнес, который не может выживать в таких условиях, которые создал Зеленский. И, собственно, радуются тому, что остатки вонючего совка уничтожаются прямо у них на глазах, и они могут совершенно спокойно в ближайшем обозримом будущем ввести в эти органы власти свою фракцию. Вы же знаете, что уже подавался проект закона о преследовании за антисемитизм. То есть, с одной стороны, преследование православной церкви украинской и отмена русского языка, а с другой стороны, множественное гражданство для людей, у которых есть другие паспорта в других странах, но теперь у них еще будут украинские паспорта, которые они будут получать беспрепятственно, скупать украинскую землю, организовывать здесь бизнес, при этом жить где-нибудь в Швейцарии, в Лондоне, там, в Америке. А здесь рабы будут работать. Вот эти вот рабы, которых поставили на колени, отобрали у них образование, язык, память, культуру, театры, библиотеки, филармонии, школы. Их детей загнали в подземные школы, где им будут промывать мозги, всучивать в зубы им будут оружие, и они будут состоять вот этой 800-тысячной армии, которая будет защищать интересы белых господ. То есть о чем вообще мы сейчас говорим? Зеленский выполняет план. Он разработан не им. Его наняли как исполнителя этого плана. Вот как люди нанимают ведущего на корпоратив, я вам расскажу, как это делается. Не ведущий придумывает сценарий. Он приходит, а ему говорят, у нас сценарий такой-то. Вот в таком-то месте, в такое-то время будет такое-то количество людей, придут такие-то артисты, вот по такой-то очереди они будут петь. Вы приглашаете людей вот этих на сцену, вот этих, этим даете медаль, этим подсрачник, вот этих, значит, облизываете, а вот этих можете не очень. И в такое-то время все это закончится. Вот этот план Зеленский воплощает в жизнь. Его наняли для того, чтобы он продал украинскую, то есть снял мораторий на продажу украинской земли, предоставил условия и юридические, в том числе правовую базу для того, чтобы иностранцы могли скупать эту землю,
беспрепятственно, понизить цену на эту землю до бросовых, чтобы вот эти вот черноземы великие, которые русской кровью политы вообще веками и нашими предками, чтобы они стоили 3 копейки. Более того, усеять ее человеческой кровушкой, то есть удобрение такое снова, значит, заложить в эту землю, продать прииски, продать поля, продать озера, реки, продать электростанции, продать все, атомные станции, то есть все отдать в руки тем, кому это нужнее, потому что они знают цену этим ресурсам, и они будут хозяевами этого ресурса, а их дети потом получат право наследования этих ресурсов. То есть это их задача. А вот это все население лишнее, вот эти вот совки, постсовки, короче, тупые, безмозглые, которые скачут на Майдане, которые смотрят в телевизор, где им рассказывают, что они никто, и звать их никак, забудьте родной язик, вообще, розмовляйте виключно нашою українською, і батько вас Бандера, и все інше. Вот это все этих лохов полностью проредить, кого нужно сбросить на баланс другим странам, в Европу, там тоже рабы нужны, там тоже нужны бабы, как говорится, здоровые относительно, чтобы детей рожать, чуть-чуть вот эту гнилую кровь европейскую разбавить нашими славянскими женами, женщинами, детьми. А тут оставить только вот этих безмозглых, которые готовы подчиняться новому мировому порядку, где Зеленский будет продолжать надзирателем быть, летать на самолетах, посещать разные мероприятия, ходить, значит, в Букингемский дворец на всякие приемы. И ему даже не нужно жить на территории этого концлагеря. Он может жить в своем замке, там у него будет студия облаштована, там будет хромакея у него за спиной, и там любой вид ему нарисуют. Вот он на Крещатике, вот он, значит, на Банковой, здесь он в своем собственном кабинете. Он будет вещать из безопасного места, выходить, значит, из этой студии, пить коктейли пряные, кататься на своей яхте вообще и прекрасно себя чувствовать. И никаких выборов, никакого транзита власти, никакого сопротивления уже не будет, потому что здесь на территории будет сидеть Буданов, будут сидеть Залужные всякие, воячки, которым будут платить бабки, чтобы они кошмарили это население, оставили его раком, ловили всех, как говорится, тех, кто с чем-то не согласен, отправляли на утиль, ну и следили за тем, чтобы была тишина, спокойствие, благополучие, и чтобы рабы работали, как говорится, молча и жевали свою соплю, понимаете, которую единственную они еще могут воспроизвести в своем мозгу. Ну, вы понимаете, в чем дело? Это хорошая модель вами обрисованная, понятно, да, выгодная, но не получается, да? Почему, Саша? Только подключат свет и тепло, ну, сразу там очередной налет, обстрел. Мы же ждем еще до сих пор Орешника, 2 суток новый Орешник нам объявили, да, запустят. Потом налеты, потом вот эти дроны, понимаете? Не А скажи получается мне, Саша, прости, без пожалуйста, вот света, как бы... русские не согласились с тем, что Украина делится на части? 80% территории отходит к Западу, и они делают там что хотят, как они и делали это 30 лет. А 20% там, где есть ресурсы, и которые считаются русской территорией, Новороссии, которую осваивали в свое время русские, они забирают себе. Разве они на это не согласились? Разве они не к этому пришли в конечном итоге? На раздел Украины 80 на 20, где 20 это будет территория, где будет русский язык, русская память, русские школы, и как бы они будут привязаны к той системе координат, и у них будут паспорта русские и, соответственно, законы, которые Российская Федерация распространяет на свою территорию. А вот эта территория отойдет непонятно кому, вот этим вот, понимаете, из зоны оседлости Российской империи, еще старой, старинной, которые будут тут свои правила устанавливать. Так они и устанавливают. Все получается, Саша. Без Все света не получается. получается, без тепла тоже не получается, понимаете? И, ну, давайте так, у многих В смысле, приходит... Саша, кому надо, у того тепло есть.
У многих приходит, смотрите, ну опять-таки, кому надо, да? Ну, то есть мы сейчас вот вы об этом кричали много раз, мы сейчас в этом находимся, в гуманитарной катастрофе. Да. Это факт. Надо что-то делать. Выходит сегодня Шмыгаль и рассказывает, что он у себя на работе, ну, что новая работа у него. У него как много работ. Шмыгаль, он хоть куда. Многостаночник. Понимаете? Он сейчас министр энергетики. Выходит, говорит, у меня на работе как бы нет тепла, и я вот в куртке сижу. И все такие, ой, бедненький, несчастный, в куртке сидит, понимаете? И он А в говорит, шапке не сидит еще, в ушанке? Корчинский в шапку надел и говорит, мы не сдадимся. Ну, в общем так, духоподъемненько. Смотрите, то есть он говорит о том, что давайте выключать гирлянды, давайте выключать лампы, рекламу, потому что, опять-таки, ну, там, потребление. Но тут не в потреблении дело. Люди выходят, а у них спрашивают, что вы вышли, люди? Это, мол, никак не ускорит, что вы дорогу перекроете, что в ваше жилище попадет свет. Они говорят, так как? Мы выходим, вон, смотрите, тут горит там заправка, тут билборд горит, тут свет уличный, а у нас, получается, нет минимального. И вот они решили сейчас повыключать. Ну, чтобы не третировать население, чтобы вот как бы мы повыключаем. Всем разослали Свириденко, говорит, будем заниматься, будем вот. Короче, Свириденко у нас школами занимается. Сейчас поставили перед выбором школы, да, то есть или каникулы до 1 февраля, то есть добавить еще, потом отработаете к июню месяцу, то ли, собственно, ну, удаленочка. А удаленочка тоже вопросы, да, то есть дети-то сидят со своими родителями по мерзлым квартирам, да, худо-бедно, и должны включиться как бы в интернет, в этот Zoom или куда еще, то есть чтобы преподаватель, тоже который сидит дома без света, без тепла, тоже вот он должен им что-то рассказать, понимаете? То есть вот такая ситуация, и этим занимается Свириденко. То есть они пытаются что-то соорудить в этом направлении, да, продемонстрировать видимость работы. Но Да, Саша, ты правильно сказал. никто не говорит о том, что, ребята, давайте останавливать войну, давайте идти на какие уступки, что там надо, и, в общем-то, избавимся от этого кошмара и будем потихоньку ремонтировать, крутить провода и, в общем, всех планомерно как бы подключать. Кто будет крутить провода, Саша? Кто? Почему Кто? никто не говорит о ну, все первопричины, сейчас что слово первопричина это российский нарратив, да, но никто не говорит о первопричинах страданий украинцев без света и тепла, а это продолжающаяся война и неуступчивость Зеленского. Так Зеленский и есть первопричина, и второпричина, и 10-я причина. Первая причина – это ты, а вторая – все твои мечты. Понимаешь, это и есть причина этого конфликта. Но предтеча Зеленского – это Юлечка Владимировна Тимошенко, это Порошенко, это вся власть 30 лет, которая грабила страну, разграбляла, распиливала, распихивала по карманам. Вот это советское наследие. И народ, в принципе, он тоже занимался тем же, только они на своем высоком уровне, то, до чего они могли дотянуться, а народ, как говорится, по мелочи, как говорится, тырил по карманам, потому что люди, которые были выброшены со своих предприятий, вместе со своими детьми, со своими проблемами, они вынуждены были ехать куда-то на заработки или тягаться с этими сумками, с вот этими клетчатыми, понимаете? То есть люди давно уже утратили связь с государством, с государственностью. Они уже давно ни на что не рассчитывали. Они раньше могли рассчитывать только на себя. Но когда еще работал хотя бы хоть какой-то вот этот жилищный, как говорится, сектор, еще хоть какие-то услуги предоставлялись, да, постоянно повышались цены. Бенито Коломойский, великий и ужасный, который монопольно хотел владеть всеми энергетическими ресурсами, и практически был близок к цели. Чем он занимался? Чем они вообще все занимались? Юля Тимошенко, Порошенко, все. Они все перехватывали друг от друга потоки, повышали цены, поднимали маржу, продавали народу. Вот это все, что за копейки строили кровью и потом наши предки, укладывали в асфальт свои жизни для того, чтобы их дети жили в светлом будущем, и чтобы это стоило копейки, а они это все продавали за миллионы и маржу эту себе клали в карманы.
Ты говоришь Шмыгаль, многостаночник. Так у него одна работа. Всегда одна и та же работа. Контролировать потоки, пиздить бабки, извините. Все, что он знает. Он что, является специалистом хоть в одной области? Может быть, он имеет какое-то представление о том, что энергетика чем-то отличается от оборонно-промышленного комплекса. Но как это работает, ему не интересно. Ему главное бабки. Его задача, его ставят туда для того, чтобы он бабки контролировал, чтобы ничего не доставалось этим тупым безмозглым лохам. А тупые безмозглые лохи не могут до сих пор поверить, что их утилизируют в прямом смысле этого слова, что они лишняя биомасса. И я, кстати, тебе хочу сказать, Саша, что я уверена, что не только рекламу они выключили по собственному усмотрению, как говорится, рубильник вырубили, а потом, когда надо, они врубят, и реклама опять заработает. Они и дома отключили по тому же принципу. Они специально создают эту гуманитарную катастрофу для того, чтобы города опустели, потому что они все рассказывают и рассказывают людям: бегите, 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 понимаешь, выезжайте, уезжайте, берите чемодан, вокзал, Россия, Польша, Краков, понимаешь, Бельгия, Париж, кто куда, бегите, а люди все не бегут, они все остаются и остаются. Поэтому они решили им выключить свет, для того, чтобы они уже, понимаешь, поползли, как говорится, последние остатки. Нет, ну Потому что подождите, задача... свет-то выключила, Россия уничтожила Да-да, энергообъекты. конечно. Не, ну Да, подождите. конечно. Они уничтожили, они 6 ракет Да, по ТЭЦ-6, 5 ракет по ТЭЦ-5. То есть, ну, если мы... Они тогда... Кто они? Воюющие стороны? У них, у обоих задача, чтобы люди бежали из городов. да, да, Саша. Это дух Анкориджа. Он вот так вот и выглядит. Они договорились о том, что общими совместными и усилиями они разделят Украину. И русские точно так же участвуют в том, чтобы обесточить города и избавить их от лишнего населения, то есть выдавить их на другое пространство, потому что те, кто будут контролировать вот эти все ресурсы, и те, кто будет эти города по новой якобы отстраивать, понимаешь, включать энергетику и осваивать еще 800 миллиардов, они не хотят нести ответственность за этот, как говорится, неликвидный ресурс, за народишко, который еще по-прежнему продолжает говорить на русском языке в семье. И сколько ты их не заставляй, они все равно ты их не припрошьешь. Их можно только убить, утилизировать, уничтожить, выдавить, всосать в другие системы для того, чтобы они не кучковались, понимаешь? Им не нужен этот неликвидный ресурс, эти совки и постсовки. Поэтому они тоже в этом участвуют. Да, Саша, да, это и есть договорняк по разделу Украины. Просто русские предлагали это сделать по добру, по здорову, через дипломатические усилия и через политические решения, например, через федерализацию, через регионы, которые бы принимали какие-то рациональные решения, чтобы люди при этом остались, связи тоже сохранились, и все были счастливы. Но волки решили иначе. Они решили это делать через кровавый разрыв, через вот эту войну и ненависть, чтобы не было дальше у людей и у народов стремления к соединению еще на ближайшие лет 100. Вот и все. Ну, Они получается, просто что... раздвигают границы и свою вот эту вот полосу, понимаешь, свою территорию, они ее выжигают каленым железом от вот этих славян, русских, которые неважно на каком языке говорят, на русском, на украинском, но понимают они на обеих языках или на двух, как говорится, как минимум. А, Тогда, ну, вот смотрите, если вот брать упрощенно вот эту модель, тогда понятно, что будет дальше. Понятно. Тогда вообще по-другому выглядит, например, я же так начал говорить, ну вот смотрите, Зеленский, да, ну, Зеленскому, рабочий день.
смотрите, тяжелейшая ситуация, селекторы, новый формат придумали. Ох и новый, слушайте, ну, смешно, конечно, это все выглядит. Ну, для кого новый, для кого, кто так работает, понимаете? Ну, селекторы. Но такой война, ужас в тылу с энергетикой, все тяжело. Но он находит время встретиться со Стерненко, Притулой, Залужным, там, ну, Кулеба до этого был. То есть, причем как встретиться? Спрашивают у Кулебы, а чё ходил? А он говорит, а ты шо, а я шо? А как оно? Ну, в общем, такой какой-то непонятный разговор. Притула и Стерненко с ним встречаются, говорят, надо там помощь бригадам, короче, адресно, волонтерство возобновлять. Только что нам Притула говорит, какое волонтерство, я прихожу к бизнесменам, еще к кому-то, а мне говорят, у Миндича забери деньги. Это Притула только-только. Сейчас он сидит как бы у Зеленского, и они обсуждают, как там волонтерство возобновить. Что это за череда встреч? К чему это? Как ее считать? Потому что, ну, Зеленский же должен быть занят, понимаете? Ну, А он занят. страной Он заниматься. занят, Саша, созданием контента. Это называется создание контента. Это наш заморский гость. Заморский гость наш, как говорится. Ария заморского гостя. Он приезжает ненадолго в концлагерь, приглашает всех, кого только возможно, создает видимость бурной деятельности, фотографируется, делает консервы определенные. То есть он создает определенный контент по принципу, ну, производства, скажем так, телевизионного продукта, кинопродукта. То есть он фотографируется с этими, с другими, с третьими, с пятыми, здесь, там, еще где-то. А потом он достаточно долго в соцсетях может эти фотографии, эти встречи, ну, как бы выбрасывать мелкими порциями, дозами, впрыскивать народу. То есть он тут с Притулой, с Стерненко встретился, вызвал, например, волну там хейта, возмущения там или какой-то, наоборот, одобрительной реакции. Вот он уже поработал. То есть люди в соцсетях что-то там обсуждают. Он тем временем порешал свои вопросы. Пришел там, типа, кому-то сказал а-та-та, ай-яй-яй, смотрите, делайте так, как мы говорим, иначе вам будет кирдык, заберем у вас это, то, пятое, десятое, гражданство, там, санкции на вас наложим, и вообще пидозру вам, значит, выкатим, и все остальное. Поприехал, управлял, как бы, создал видимость бурной деятельности. Дальше вот этот весь контент, который он создал, берут службы, которые это все потом еще пережевывают, перемалывают, значит, в разных там конфигурациях. То есть создают эффект присутствия и его бурной деятельности. Он садится в самолетик и катится себе красиво куда-нибудь на свой остров. Он может совершенно спокойно, скоро же у него день рождения, я так понимаю. Он готовится, я не знаю, там, может, меню прорабатывает, бабки выделяет, там, придумывает, кого он пригласит, где он проведет этот день рождения, как вопросы безопасности обеспечить, чтобы никто не узнал, кто, где, как, почему, зачем, сколько жрали, сколько срали, понимаешь, кто танцевал, а кто там сидел в уголке и изображал обиженного. Ну, то есть ему плевать, Саша, они полностью уже выстроили этот концлагерь. Полностью. Это уже законсервированная система, понимаешь, которую никто не хочет и не может разрушить. Вот Юлечка Владимировна там попыталась, понимаешь, свой кусок пирога откусить. Ей быстро объяснили, по пальцам ей настучали и сказали: Юля, сиди тихонько, понимаешь, и не отсвечивай. Потому что если мы хоть увидим признаки поползновения, что ты собираешься нам сломать эту схему, понимаешь, мы тебе голову оторвем, Юля, и будешь досиживать старость свою, как говорится, безбедную. Не где-нибудь в Дубаях или где-то еще. С Павлом Лазаренко водить хороводы вокруг рождественской елки, а будешь сидеть в СИЗО. Ну, интересно по поводу Юли. У нее сегодня суд
мы на момент разговора, ну, может, на момент, когда зрители посмотрят это видео, будет понятно, 50 миллионов просит залог прокуратура, она говорит, нет у меня таких денег, говорит, так у тебя есть, вот деньги мы в декларации видели, она говорит, эти деньги я получила в качестве компенсации от режима Януковича, когда сидела, отдала там дочке, она бизнесует, поэтому вот этих денег у меня нет, ну, в общем, торгуются сейчас в отношении этого. Вообще, конечно, очень интересно, да, то есть 2 депутата, ну, называют их Кузьминых и там Копытов, или как-то так его, значит, от «Слуг народа». Это же четко засланные люди, Конечно. четкие провокаторы, которые там у одного дела НАБУ, он пошел на сотрудничать со следствием, а следствие как сотрудничать? Ну, вот по команде, по звонку пойдешь там с Тимошенко договариваться. Так интересно на суде. У нее 17-й iPhone, да, ну, в руке. А она специально 13-й отдельный телефон, установлен только мессенджер Signal, который фигурирует на пленках. Это специально, чтобы с тем Копытовым, да, вот, коммуницировать. То есть она конспирацию еще, она, ну, как бы прожженная, да, она, когда говорит о деньгах на пленках, она вот на шепот переходит. Ну, и ее приняли, вот сейчас, скажем так, окручивают. Ну, она, конечно, при всех, как бы, политический боец, но опять-таки прищучат или есть шанс, что она может поднять такую бучу, что небо будет жарко и все узнают на самом деле, кто есть кто, и, казалось бы, несчастье, так несчастье поможет, ну, условно, дискредитировать Зеленского в глазах международного сообщества, в глазах страны. Но я думаю, что есть несколько целей и задач, которые выполняются с помощью активизации Юлии. Ну, то есть все знают прекрасно, что Юлия петарду в жопу, если вставить, то она всем даст такого жару, что мало не покажется. Поэтому Юля там тихонечко сидела и хотела со всеми дружить, и, как говорится, тихонечко выходить на пенсию, и все, что можно было урвать в последний момент, когда демонтируется страна и власть в любом случае, урвать. Ну, то есть она же жадность, алчность, она никуда не девается. То есть если у человека это базовая настройка, то он до последнего жрет, понимаешь? То есть он уже понимает, что уже идут за ним, что уже все, но он думает, что в последний момент успеет вскочить в последний вагон. И, соответственно, конечно, она, видимо, пыталась там как-то делать вид, что она уже не та, и, как говорится, уже ж давайте договариваться, да я же уже на пенсию скоро пойду. Но, видимо, волки опять же решили иначе и решили Юлю, как говорится, под шапошный разбор превратить в петарды, в фейерверк, который, значит, будет в небе взрываться на радость всем собравшимся. Потому что похоже, что, ну, это действительно была спецоперация по ее дискредитации для того, чтобы ее опять вынуть из вот этой вот колоды, и опять она будет отвлекать на себя большое количество внимания. Ну, а если она еще и сможет каким-то образом вывернуться, да, и показать опять очередной класс игры, очередной класс прыжков на батуте, то, в принципе, может быть, Юля еще и получит какие-то свои дивиденды. То есть я думаю, что это многозадачная история. Единственное, что я не понимаю, почему Юлия Владимировна и ее прекрасный Власенко, который, по идее, с ней рядом-то и ходит за ручку для того, чтобы в свое время, вот как Ермак ходил возле Зеленского, да, для того, чтобы юридические моменты подгребать. Ну, то есть, грубо говоря, Зеленский ходит, там, на себя привлекает внимание, договаривается, улыбается, а Ермак ходит за ним и, как говорится, подгребает вопросы, да, то есть, чтобы Зеленский там лишнего не ляпнул или что-то пообещал, как это можно оформить, то есть, чтобы можно было сразу консультацию юридическую получить. То есть, по сути, Власенко, он ту же роль играет при Юле. И непонятно, почему они не вывернули наизнанку эту ситуацию, и Юля не сообщила торжественно, что это она устраивала провокацию, что это она проверяла, понимаешь, это она была агентом, который проверял слух народа на вшивость, как они вообще способны продаваться оптом и в розницу. То есть она же могла эту перчатку вывернуть наизнанку.
Почему ей не подсказали такой ход, почему она не занимает такую позицию. Но это говорит о том, что Власенко, видимо, тоже уже, как говорится, стал на крыло и уже лыжи намылил в какую-то другую сторону. То есть тут всегда вот у таких людей, как Зеленский, как Юля, как Порошенко, всегда самая большая опасность, она исходит от близких, самых близких подельников, которые знают про них все. И в основном, ну вот правителей каких-то или вот людей, которые достигают таких вершин в политике, предают обычно самые близкие люди. И если Юлю действительно, ну скажем так, прикрутят к ногтю и начнут загонять, то есть такое подозрение, что, скорее всего, Власенко и ближайшее окружение ее сдают в собственных целях. В основном они это делают. Давайте о причинах, просто я уточню сразу, Снежана. Ну вот в российских, например, медиа говорят, что это как бы выбивание из колоды плюс-минус какого-то адекватного политика, которому могут доверить то ли переходное правительство, то ли какую-то там роль, да, в процессе перехода от войны к миру. Поэтому, собственно, это вроде как Зеленский делает на руку Зеленскому. Но, с другой стороны, мы видим НАБУ, а у Юли вроде как связи с американцами, это, значит, какие-то другие американцы. То есть это игра какая-то на порядок выше. Тем более, что там уже плевая такая мелочевка. Коломойский, какой бы он ни был, вы его вспоминали сегодня, но он прав. Ну, какие-то 4 пачечки непонятные, ну, какие-то вот эти... И все вспоминают Юлю, да, как газовую королеву, вот, ну, тех лет, да, какие-то миллиарды крутились. То есть это вот прям, не знаю, это как вот какого-нибудь рецидивисту, да, карманное, ну, хулиганство мелкое вписать, да, по сути, ну, по объемам, я имею в виду, денег. В чем причина? То есть вот отвлечение внимания, окей, то есть да, это может быть, тем более, что сейчас очень, ну, скажем, такие процессы как бы тяжелые в плане договоренностей геополитических. Но неужели на Юлю кто-то ставил, а кто-то позавидовал и решил ее отодвинуть? Что вот пустил провокаторов и, в общем-то, натравил НАБУ и сейчас вот это вот дискредитировал. Ведь по большому счету это дискредитация. То есть там был какой-то там, да, политолог американский, говорит, вот Анна Скороход, типа, классная, например, да, то есть на нее там делают ставку. Проходит несколько недель, хлоп, впаяли, а потом докажи, что ты не верблюд. Ну или там, или не доказывай. Уже все, уже понятно. Акции доверия за деньги, вот те разговоры опубликованные, все уже, тебя никто не проголосует. Юля точно так же, только вроде на нее кто-то глаз в ее сторону посмотрел. Все, на тебе 40 тысяч долларов, вот конверт, вот НАБУ, вот съемка, вот депутаты, подстава. Она говорит, ну и все, да, то есть уже нет. Такое ощущение складывается, что у нас сейчас проходит какой-то, и вот встреча Зеленского, я хотел бы к этому тоже, да, вот эти присовокупить, какой-то кастинг сейчас где-то кулуарный проходит, закрытый, театральный, киношный, да, а тут просто сейчас, или как конкурс красоты, да, когда девочки там то каблучком ударят, то колготки порвут, то там что-то шпильку какую-то засунут, то, чтобы прихрамывала, чтобы не так красиво шла по подиуму, потому что выбирают из кого-то. Да, кастинг происходит, но только этот кастинг – это ложный гриб. Знаешь, есть такие ложные грибы. То есть тебе кажется, что они съедобные, а на самом деле они тебя убивают. Этот ложный гриб это Владимир Зеленский. Он создает предпосылки для того, чтобы вот эти все политики думали, что они могут занять эту позицию. Но на самом деле Зеленский полностью устраивает всех своих заказчиков. И никто менять его не будет. Не будет ни при каких обстоятельствах. Это я не знаю, что должно случиться, просто только смерть разлучит их, называется. То есть, в частности, смерть непосредственно Владимира Зеленского. А пока он жив и выполняет все их пожелания со всех сторон, со всех
Вот эта ситуация по разделу Украины всех устраивает, и русскую сторону, и американскую сторону, потому что под предлогом раздела Украины Трамп дальше может этот прецедент использовать для того, чтобы прихватывать Гренландию, Исландию, понимаешь, вообще устраивать все, что угодно у себя в стране, потому что на примере Украины как тест-драйва, как трека, на котором они все эти технологии отработали, они будут ставить к ногтю, прибирать к рукам, уничтожать своих конкурентов в Америке. Там идет зачистка. Они там занимаются серьезными процессами перераспределения средств, перехвата управления и уничтожения своих экзистенциальных конкурентов. На самом деле вот эта вот демократическая и республиканская дихотомия, она закончится. То есть у Трампа есть тоже стремление установить определенный мировой новый порядок и привести вот этих трампистов как новую силу, третью, которая не будет играть в эти игры. Республиканцы, демократы, демократы, республиканцы. А на самом деле все одно и то же, те же яйца, только в профиль. И все это приводит в конечном итоге к тому, что усиливается вот эта глубинная власть, которая при республиканцах и при демократах все равно делает свое, понимаешь, просто тырит бабки и распределяет бюджеты. То есть вот это все то, что происходит в Украине, всех устраивает. И Европу устраивает, потому что они там тоже ставят к ногтю, к стенке, прижимают, как говорится, все свои, скажем так, оппозиционные партии, ставят раком свое население. Я же говорю, это война элит мировых против собственных народов. В этом заключается новый мировой порядок. Они хотят отделиться максимально от людей, установить вообще между ними и людьми вот эту пропасть, потом с помощью искусственного интеллекта и с помощью надзорного капитализма всех поставить, как говорится, под контроль, тотальный контроль, чтобы вообще никогда не могло произойти вот этого конвергенции власти с простыми людьми, и чтобы вот эти ситуации, когда Зеленский забежал просто, как говорится, со служебных дверей, добежал до вершины горы, занял кресло, привел свою организованную преступную группировку и выбил, как говорится, всех, кого только мог вообще, из своих кресел, чтобы вот такое не происходило ни в России, ни в Соединенных Штатах Америки, ни в одном приличном государстве. А вот эти все маленькие лимитрофы, которые должны уйти в прошлое, они должны быть всосаны более большими серьезными системами. И то, что сейчас происходит в Украине, оно будет происходить потом и в Польше в той же, и там в каких-то других маленьких странах. То есть это все будет долго и упорно происходить, когда вот эти маленькие страны, они будут стираться постепенно и всасываться, их ресурсы, их народы, их люди, их культуры в какие-то большие системы. То есть это возвращение империализма, империй. То есть империи пересобираются по новой. Маленькие государства больше никому не интересны. То есть на это работают все без исключения. И когда, например, Европейский Союз кричит, что нам надо расчленить Россию на маленькие государства, фрагментировать ее, поэтому мы должны объединиться, Россия смотрит на них точно так же, как в зеркало, и думает о том, что вообще-то надо расчленить всех вас, чтобы вы меньше тут рассказывали нам про свою мощь и про свой четвертый рейх, и какие вы великие, и какой у вас Евросоюз. То есть вот что происходит на самом деле. А что касается Юли, Пети, но кто остался? Юля и Петя. Вот надо стереть Юлю и Петю. И я уверена, Саша, вот гадалки не ходи. Ты знаешь, я редко ошибаюсь, что за всем за этим стоит Коломойский. И это на эту мысль меня натолкнуло вот это его комментарий, который он, зная, что его снимают, причем хороший свет такой стоит, вокруг него такие сидят, значит, чувачки, как положено, вокруг короля, вне зависимости от того, что шевелюру-то он сбрил, но мозги-то остались у Коломойского. То есть это никто другой, это он по-прежнему тот злой гений, который создал свою систему,
свою систему на распаде Советского Союза. Он полностью с помощью Лазаренко и Юльки Тимошенко втроем, это их тусовка была, Днепропетровского, они создали вот эту систему бандитскую, они создали новую систему оплаты, банковские счета, вот эти все контроль над бизнесом через банковские системы, понимаешь, которые встроены в мировую систему. Кто это сделал? Это сделал Коломойский. И он сейчас полностью оперирует вот этим новым мировым порядком, который возникает на территории вот этого вот нашего еще когда-то с вами одного государства. Он это контролирует. И когда он говорит радостно, понимаешь, он же, надо его просто внимательно слушать. Когда он говорит, что вот, как хорошо, что я сижу в тюрьме, потому что меня невозможно обвинить в том, что происходит. Да. То есть он себе алиби, по сути, в тюрьме, он там нарабатывает себе алиби. И он дает понять, лохи вы тупые, а в чем вы меня можете обвинить? Я, по сути, лишен влияния, я сижу в тюрьме, у меня алиби, поэтому я к этому не имею никакого отношения. Он тут же Юле алиби подкидывает. В смысле, что, какие-то 40 тысяч? Она ж голодранка вообще. А что, она за всю свою жизнь 40 тысяч не заработала на заколки себе? А что, она кому-то давала? А что, она у кого-то брала? То есть, по сути, ей Коломойский кинул кость, как она должна защищаться от этого всего. Непонятно, почему Власенко ее не выводит через вот эти двери, которые Коломойский бросает ей, по сути, круг, понимаешь, спасательный. Поэтому у меня и возникает мысль, что Власенко ее, по сути, сдает, понимаешь? А она в вот этом состоянии аффекта и потеряв уже былую легкость, она, как говорится, сдается. Но я тебе хочу сказать, что Коломойский за всем этим стоит, еще раз стоит. И вот эти все процессы, которые происходят, это только в его гениальном преступном мозге могут родиться эти схемы. И это он придумывает вот эти кастинги, как выбивать Петю, как выбивать Юлю, чтобы остался один Вова, понимаешь, который, по сути, является его проектом. И я уверена, что вот это его сидение в СИЗО, ну, там еще надо разобраться, понимаешь, чья это была идея, его туда присадить, и на самом деле это сохранение Коломойского или все-таки наказание для Коломойского? Да, ну, как бы интересно, чем куда вывернется, посмотрим, да, по итогам дня сегодняшнего. Залог или тюрьма, или что. Ну, в общем, интересно, да. Ну, послушай, ворон ворону глаз не выклюет. Это днепропетровская мафия из Золотой Розы. И они решают вопросы. Они связаны с этими всеми мировыми процессами. Они связаны с Кушнерами, с Виткофами, понимаешь, с Ротшильдами, Рокфеллерами и прочими. Они связаны кровными узами, кровными. И нам они ничего не должны. Тебе, мне, нашим дітям, нашим согражданам, от цим, які розмовляють українською мовою. Дуре Пипе этой идиотки конченой, понимаешь? Они тем более ничего не должны. Они просто смотрят на нее как на дуру конченую, понимаешь? И используют ее как конченую дуру. Как, впрочем, и большинство всех тех идиоток, включая Марьяшу Безуглую, понимаешь, еще там каких-то открывающих рот свой, понимаешь, вот этих существ. Они ничего не должны. Они их просто используют, как, ну, как использует, например, человек презерватив, одноразовое использование. То есть он просто делает свое дело, как бы вращательно-пихательное движение, а дальше потом вот этот презерватив выбрасывают в мусорку. И они все будут выброшены в мусорку. Как выброшена Конституция, как уничтожен Конституционный суд, как уничтожен конституционный порядок. Сейчас будет уничтожена унитарная, так называется, государственность. Все будет поделено, расчленено, земля продана уже в чьих-то руках. Множественное гражданство позволяет иностранцам, совершенно спокойно находясь где-то за пределами, оперировать вот этими ресурсами, которыми они будут владеть, они будут хозяевами этих ресурсов. А рабы будут, как говорится, сидеть без света интернета, и чтобы они много не трындели,
значит, их сначала заморозят, поставят раком, отымеют их так, знаешь, вот так вот провернут древком вот так вот им в заднем проходе, а потом начнут потихонечку свет включать, и они будут рады, они будут счастливы, они будут считать, что, Боже, это божественный Коломойский, спасибо, Господь Бог ты наш, вообще, мы молимся на тебя. Ну, вообще, конечно, это такая рабочая схема в каком плане? В том плане, что раньше люди без света, ну, жаловались на графики, а сейчас графики уже считают как благо, да, когда ты понимаешь, какие часы у тебя есть, какие нет. Это все понятно. Но тут интересен другой момент. Так а как войну заканчивать? Так а А, зачем? Нет, подожди, Саша, Нет, вечная смотрите, война. нет, смотрите, вот этот вот Вечная Рэбе, война, ты не слышишь? вот этот Рэбе, который говорил, что 15 числа все закончится, ну, если верить, а если не закончится, значит, не верите, ну, недостаточно верите. Ну, помните этого, да, Днепропетровского раввина. Значит, уже 16-е, он как бы война не закончилась, но Трампу все-таки удалось получить Нобелевскую премию мира, представляете? Это анекдот мировой просто. Журналист спрашивает в интервью этой Мачаду, говорит, Мачадо, тебе ж Нобелевский комитет там черным по белому запретил. То есть премия не передается. Ну, то есть, да, а она поехала и передала. Понятно, что это там не деньги, этот $1 000 000. Понятно, что от того, что она вручила саму вот эту премию, как бы премию никто не вручал Трампу, но не побрезговал же Трамп, слушайте, стоит счастливый как ребенок, берет эту Нобелевскую премию, а Мачадо, довольная собой, в нарушение всех правил, норм, но ей надо выбиваться. Она понимает, что она там премию получит, деньги эти проезд, но ей же надо, там же сейчас американцы в ее-то стране, ей же надо как бы пристроиться поудобнее, да, к каким-то потокам, поэтому надо вот с Трампом встретиться, премию ему вручить. Вообще, конечно, уникальная история. Мало того, что Трамп творит, что хочет, да, сейчас там стоит Гренландией, это же цирк какой-то, когда два человека там, ну, я не помню точно, да, ну, можно поднять это там, один человек, два человека от Британии военных поехали защищать Гренландию, один человек от Норвегии, то есть, ну, какой-то, абсолютно какой-то фарс. И премия, вот эта, премия мира с 8,5 законченными войнами. Но если Трамп такой, если там вот такой бардак, то, простите, а чего мы ждем от Украины? Нет, подожди, Саша, ты ничего не понял. Это и есть мир, который наступил и о котором сообщил Рэбе. Он и так и выглядит. Это и есть тот новый мировой порядок, который они строят. Вот он так выглядит. Это их мир просто. Теперь это просто их мир. В Днепропетровской синагоге «Золотая роза» Игоря Валерьевича Коломойского, его выкормыша Владимира Зеленского. Вокруг Владимира Зеленского все, как говорится, специально обученные, специальные украинские, специальные гусские, у которых многопаспортная система, у них нет преград на вылет в лед, у них есть бабки, у них есть ресурсы, они ими владеют, они передадут это по наследству своим детям. Их будут обслуживать Гордон Ильич Пенис, и вместе с ними Комаровский, тоже специально обученные люди, которые связаны с ними кровными узами. Это все будет курировать, понимаете, Витков, Кушнер. Они будут отдавать Трампу премию мира. Трамп будет получать то, что он хочет. И премию мира ему Мачадо отдаст, и Гренландию ему Дания отдаст, и к 250-летию создания Соединенных Штатов Америки он будет императором, и он скажет, посмотрите, это была какая-то конченная республика, где вы не могли жить нормально, а теперь это империя, мы приросли вон целой Гренландии, скоро прирастем Исландии, вот и Путин согласен с нами, мы как в Анкоридже как встретились, так и распределили обязанности. Нам, Америке, принадлежит этот континент и вот это полушарие, а Путину принадлежит вот то полушарие. И он там делает то, что он считает нужным. Но когда Путина не станет, то, в принципе, там уже будут
специально обученные люди стоять в очереди, которые продолжат наше дело разделения и властвования разными полушариями в своих собственных интересах. Вот он и есть этот новый мир. А то, что не закончилась война для украинцев, для простых вот этих вот наивных, которые друг другу в горло вцепляються і которые рішають, якою мовою їм розмовляти, і дітей якою мовою вчити, і ще треба закон прийняти, щоб діти і вчителі ні в якому разі, ніде, ніколи, навіть в туалеті не розмовляли рідною українською мовою. Заборонити взагалі, точніше, рідною російською. Заборонити розмовляти російською мовою. Это ж ты выкладывал у себя, Саша, на канале, я офигела, переписку с риэлтором, где в переписке риэлтор сказал, а що це ви перейшли на російську мову, вам цю квартиру не здамо, тому що там тільки україномовні хлопці і дівчата можуть жити. А якщо ви переходите на російську, то вас там ніхто не чекає. Вам ця квартира не підійде. І здавати ми вам її не будемо. Нет, Это вот война для нас, в понимаешь, комментариях, для конечно, нас. в комментариях у меня, конечно, написали, что это там этих квартир, собственно, куча, видимо, какая-то провокация, видимо, какой-то ИПСО, все ИПСО, понимаете? Ну, если что, то все ИПСО, Снежана. Ну, так, чтобы все понимали. Но... Саша, прости, пожалуйста, индейцы, которых сталкивали лбами, вот эти племена, они все были индейцы. Но им приходили и рассказывали специально обученные люди, англосаксы. Какое бревно они не видят в собственном глазу и какую соринку они должны видеть в ком-то другом. То есть мы, украинцы, граждане Украины, славяне, русские, украинцы, армяне, грузины, очень много ж людей жило на территории Украины разных национальностей. Мы не видели разницы друг в друге. Мы были единым народом, мы были там гражданами одного государства, у нас были одинаковые паспорта, и, собственно, ну какие претензии мы могли друг другу предъявить? А сейчас за эти несколько лет, то есть, по сути, с 2019 года, когда он пришел ко власти, ну вот скоро 7 лет будет, за 7 лет люди нашли 1000 претензий друг к другу. Дети рассорились с собственными родителями, жены с мужьями, там, не знаю, сестры с братьями. В общем, нашли 1000 претензий. И люди до такой степени ненавидят друг друга, что они готовы друг друга убивать, лишать работы, лишать света, интернета, не сдавать квартиру, выбросить на улицу, расстрелять, прикрутить к этим самым, к столбам, избивать, понимаешь, грабить, мародерить, убивать вообще. Это, скажи мне, Саша, это случайно так случилось? Нет. Как индейцы были уничтожены на территории североамериканских Сполученных Штатов. Точно так же здесь будут уничтожены славяне на этом пространстве. И этим занимаются профессионально. У них есть все инструменты. Они знают, куда капать, они знают, что говорить, они знают, как вот эти вот точки разлома, понимаешь, организовать. Они создают вот эту вот базу законодательную. А ты знаешь, Саша, например, вот купили люди землю, у них теперь это частная собственность, построили там какие-нибудь закрытые города, посадили туда, погрузили своих собственных, поставили кордоны, и ты не знаешь, что они там делают, как они там живут. У них там будут и школы, и свет, и интернет, и электричество, и там развлечения, понимаешь? Но они будут жить в закрытом режиме. Туда, на ближайшие, как говорится, километры, ты даже не подойдешь, не подступишься. И у них там будет мир. Точно так же, как в Израиле. У них внутри мир. Вокруг везде война. И ничего им это никак не мешает.
отлично они живут, сколько уже там, больше 50 лет, они отлично везде вокруг устраивают войну, но внутри у них благополучие, мир, они за Израиль там пасть порвут, Маргала выколят. Вот они то же самое устроят здесь в Украине. Ты что, забыл, Саша, как у тебя на канале, где ты был ведущим, а я приходила в гости. Приходили некоторые господа глашатые и говорили, в Украине должно быть как в Израиле. А я говорила, в смысле, как в Израиле? У нас везде наши братья, друзья, наши соседи, белорусы, вон, молдаване, русские. Зачем нам быть как в Израиле, если мы живем в благополучии, дружбе, в одной семье, мы единые народы? А мне говорили, нет, мы должны армию делать, мы должны воевать со всеми. Не хочешь свою армию кормить, будешь чужую. Вон, оккупанты пришли, поставили свой сапог тебе на горло. И вот это ж тебя убивают, стреляют, обстреливают. А кто обстреливает, а кто принимает законы? А кто цели выбирает? Что мы уверены в том, что русские там тоже настолько все едины, там нету тех, кто работает на тот же результат, и их это устроит? Ну, иначе уже все бы закончилось. Поэтому мы ищем вот эти смыслы и подтексты, понимаете? Кто-то говорит, вот, там сумасшедшие, там вот это вот несете конспирологию, антисемиты, еще кто-то. Ну, по-разному. Ну, вот, например, тоже принципиальный момент. Это из переписки, ну, я вам, по-моему, говорил в каких-то из наших эфирах, то есть там зрители возмущенные пишут, вот Егорова антисемитка такая-сякая, как бы вот выходит в эфир, вот это вот все там против нас. Потом проходит пару недель, и приходит, я хочу извиниться перед Снежаной Егоровой. Я думал, что как бы, а оно, вот видите, как вот так обернулось. Ну, только прошло какое-то время, да, то есть понятно, что где-то может резко по форме, но по сути получилось, ну, по какой-то одной из тем, да, которую мы с вами еженедельно рассматриваем, получилось так. Поэтому тут главное как бы думать и анализировать. Ну смотри, Саша, И давай, шансы искать. прежде чем думать, Саша, людям неплохо было бы хотя бы иметь источники информации не ложные, а, ну, скажем так, более-менее адекватные, объективные источники информации. Во-первых, по поводу антисемитов. Вообще-то семитами считаются арабы. А евреи, которые живут на территории бывшей Советского Союза, Российской империи, по своему происхождению они являются ашкеназами. То есть это группа определенная этническая, которая происхождение свое берет в европейском, как говорится, котле вот этом вот, которым когда-то он был. То есть они на самом деле немецкого происхождения, они из Германии бежали на территорию бывшей Российской империи, и бывшая российская императрица, которая по происхождению тоже была немкой, дала им возможность заселять вот эту черту оседлости, вот эти вот регионы, за которые сейчас и идет война. Как они все оказались в этих местечках, где-то там на территории Белоруссии, потом, которая она стала, Украины? Откуда был Троцкий с Херсонской губернии? Откуда родственники Кушнера? Откуда-то там из-под Гродно они, из Белоруссии. Там даже партизанский отряд был у него, у деда. И там даже есть музей, сохранился партизанской славы. Откуда был родом Владимир Ильич Ленин, его дедушка родной, из города Староконстантинов Волынской губернии. Это все и была вот эта черта оседлости. К семитам эти ашкеназы, вот эта еврейская группа, не имела никакого отношения. Поэтому, когда они говорят об антисемитизме, то это немножко другая история. Потому что те, значит, группы евреев, которые в Израиле, и которые там выясняют отношения с палестинцами, понимаешь, своими двоюродными братьями по Библии, это вообще совершенно другое колено, и вообще там другие расклады. Поэтому ты понимаешь, если уж говорить об антисемитизме, то давайте поговорим о русофобии. Потому что когда русофобия становится официальной религией, понимаешь, и политическим трендом везде,
То есть ненавидеть русских, отменять русских, отказывать Киевской консерватории в имени Чайковского, отменять русский язык, преследовать православную церковь, вообще все, что вообще на русском ты говоришь, все, что с русскими связано, с русской культурой, декоммунизировать, уничтожать, грабить вообще. И еще гордо об этом сообщать, то, ну, в принципе, а какая разница в таком случае? Какая разница между антисемитизмом привычным и русофобией, которую сейчас, как говорится, развивают стройными рядами? Это как Цели раз и разные. есть. Цели Нет, разные. цель одна, Саша, цель одна. Разделять и властвовать. То есть разделять людей по этническому признаку, по политическим убеждениям, по религиозным убеждениям, по цвету кожи, по цвету крови, по разрезу глаз, понимаешь, и там по языку. Так это и есть сатана. Это и есть вот этот сатанизм. Мы в конечном итоге видим его бытовое применение. Как есть вот у Сергея Герасимова, великого советского русского режиссера, фильм, я рекомендую его всем посмотреть, который называется «Обыкновенный фашизм». Вот он просто рассказывает, как выглядит обыкновенный фашизм. Точно так же вот этот сатанизм, он тоже имеет свои проявления в простой бытовой форме, когда госпожа Пипа выходит на трибуну Верховной Рады Украины, которую формировали, возглавляют определенные этнические представители, евреи украинские, и рассказывает, что гражданам Украины запрещено говорить на русском языке. Это язык врага, говорит она. Поэтому я предлагаю принять такие законы, и они готовят такую законодательную базу для того, чтобы на славянских территориях, которые испокон веков были русскоязычными, здесь жили русские люди и принимали, как говорится, в свои стройные ряды любых людей разных национальностей. И язык русский был языком межнационального общения, они сейчас этих людей делают изгоями, уничтожают. А дальше они их будут расстреливать на улицах и в газовые печи отправлять, Саша. Это еще грядет. Вот эти все газовые камеры, которые оставили как бы как памятку, у меня теперь есть подозрение, что их оставили не просто так. Могли бы камня на камне не оставить, а их оставили до лучших времен. И сейчас этот газ, который не идет в квартиры людям, и которые не могут детям закипятить воду, кашку приготовить и старикам супчик, понимаешь, приготовить. Этот газ пойдет потом туда, благополучно его подключат в эти Освенцимы и в эти концлагеря, и будут туда отправлять тех, кто не согласен с новым мировым порядком, который возглавляет Трамп, миротворец всех времен и народов. Ну, И посмотрим вот еще, это возглавит или нет. Он в процессе, как это, оседлания вот этого коня мирового порядка. Посмотрим, насколько ему это удастся. Ну, а Нобелевская премия, это же видите, как хорошо. Ну, вот как хорошо. То есть, так не получил, ну, по-другому выменял, вымутил. А наши у него, ну, сама по себе. Деньги для него не имеют значения, у него много денег. Ну, как смысл в том, что там $1 000 000 идет. То есть это человек сразу, Нобелевская премия, уважение, почет и $1 000 000. Вот Мачадо 1 000 000 не дала, но уважение и почет, вот, пожалуйста, как бы передала. Она готова отдать ему. А ему чего? Лишним не будет. Новый бальный зал, самый лучший в мире вот этот линкор, да, он разрабатывает. Правда, там подходят специалисты, считают, что это вообще самый дорогой корабль в мире, да, смысла его нет, рабочих рук в США нет, чтобы его построить, удешевить или модернизировать. Но зато будет у нас линкор Трамп, премия мира Трамп. Ну, в общем, как бы абсолютно Саша, крайние плоскости. всего в Соединенных Штатах Америки нет. Все у них есть. И самое главное, у них есть печатный станок и Федеральная резервная система, которая контролирует все страны мира через Пакс Американо.
И все, чего у них нет, они все купят. Они создадут такие условия везде по миру, чтобы все хотя бы что-то из себя представляющие люди или ресурсы, или стартапы, или идеи, чтобы они все стекались туда. Трамп все для этого делает. И поверь мне, Трамп не просто пытается оседлать, он уже оседлал. С его закалкой и с его, скажем так, пробивной силой, он же головой пробивает бетонные стены. Нужно просто посмотреть вообще его историю успеха и какие проекты он воплощал в жизнь. Знаешь, я знаю точно, невозможное возможно, это про Дональда Трампа. И он не гнушается. Ты понимаешь, весь вопрос в том, что есть определенного сорта люди, которые плевать хотели на правила. И они это делают не просто так. Вот я просто так делаю, понимаешь, потому что я так хочу. А потому что они знают, что за их спиной стоит такая мощная сила, которая их полностью, как говорится, ну, сопровождает в этом всем. Снежана Егорова была моей собеседницей сегодня. Спасибо за время и мысли. Спасибо тебе, Саша. Друзья, берегите себя и помните, что в эти тяжелые времена и в зоне турбулентности Бог своих в любом случае не бросает, и если вы не отвернетесь от Него, Он не отвернется от вас. С Богом! Да, друзья, всем добра и света. Увидимся обязательно. До скорого!